У ці хвилини у парку дружби народів любителі бігу долають дистанцію тисячу кілометрів 126 метрів. О пів Опів на дванадцяту вони стартували і бігають досі. Фінішуватимуть у неділю. Забіг має назву Самоперевершення. У Вінниці він проходить четверте. Учасникам від 28 до 80 років вони приїхали з Росії, Білорусі, Польщі та України. Мастично, 11 молодець! Первый час прошел, еще 47 часов, но как мне говорят, вот еще 47 часов, и я говорю, а если я 10 дней бегал, то мне осталось последние двое суток из 10-дневного забега, то есть это уже почти финиш. Я пробежала чуть больше часа, вот 6 кругов, ну это где-то 7 километров, ощущение я только начала в Дистанція складає 1126 метрів коло, по якому біжу, бігу, біжуть бігуни. І так вони будуть бігати на протязі двох суток. Рахується кожне коло. Завдання для бігуна за 48 або 24 години пробігти максимальну кількість кіл. На оказання першої медицинської допомоги у нас є абсолютно все. Если в случае действительно непредвиденных каких-то форс-мажорных обстоятельств что-то возникает, у нас есть номера телефонов, служба скорой помощи знает об этом пробеге. Здесь сидит счетная бригада, которая будет работать в ближайшие 4 часа. Одновременно три человека регистрируют каждого пробегающего мимо, внося его номер. Используется автоматизированная система, которая потом позволяет главному суде на экране сравнить, не было ли ошибок. Одновременно в судье на экране показываются ближайшие ожидаемые спортсмены да, и кто последний пробежал и сколько кругов. В темное время суток у нас появится еще два электронных табло с проекторами, которые будут показывать результаты спортсменов текущие там, на момент круга, который они пробежали. Внизу показывается секундомер, бежит, чтобы они знали, сколько времени они уже ориентировались, сколько они времени в пути. Потому что спортсмен сам определяет, когда ему отдыхать, когда двигается он там волен. Я бегунам готовлю разные напитки: водичку простую, сладкую водичку и чаи травяные. Потому что я сама бегунья и знаю, что такое водичка для бегуна. Это как глоток воздуха, потому что водичка поднимает сразу настроение и дает энергию. Мы должны тренировать свое тело. Если наше тело здорово, то и дух здоров, потому что дух помещается в теле. А если тело хилое, больное, то какой же там дух и на что мы тогда способны? Вот именно как тренировать можно тело? Самопревосхождение. Только один путь. Заставлять его сделать сегодня больше, чем оно сделало вчера. Завтра еще больше. И не останавливаться, до самої смерті. головна ціль е, цих змагань надихнути інших людей, вести здоровий спосіб життя і не боятися робити самоперевершення в будь-яку в будь-якій отраслі. Це може бути біг, це може бути ходьба, це можуть якісь бути другі види спорту. Але ми бачимо, що учасники в такому віці долають такі дистанції. Значить, кожна людина може здолати цю дистанцію. За 48 годин спортсмени подолають майже 250 кілометрів. Це все одно, що добігти до Києва. Сьогодні в парку дружби народів стартував дводобовий забіг. Завтра на старт вийдуть люди, які погодились бігати 24 години. Олена Гук, Олег Рітвінцев, телеканал. Віта.